अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से हम आजकल रमज़ान के मुबारक महीने से गुजर रहे हैं। खुशकिस्मत हैं वो По милости Всевышнего Аллаха जो мы вступили в благословенный месяц Рамазан, फ़ायदा उठाएंगे। и счастливы те, кто получает пользу от этого благословенного месяца. हकीकत को जानने और इससे भरपूर फ़ायदा उठाने से बेशक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Мы можем получить благословение этого поста тогда, महीना आता है तो जन्नत когда мы понимаем суть поста и извлекаем из этого пользу. Согласно словам святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, с приходом Рамазана открываются двери рая и закрываются двери ада, и шайтан заковывается. हर एक के लिए ये दरवाजे खोल दिए जाते हैं। क्या हर एक के शैतान को जकड़ दिया जाता है? Но для каждого ли человека открываются двери рая? के लिए दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं? Для каждого ли заковывается шайтан? यकीनन ये हर एक के लिए तो ऐसा И для каждого ли закрываются двери ада? बल्कि यहाँ मोमिनीन को मुखातिब किया। Конечно, нет. लेकिन Для каждого человека это невозможно. कि क्या सिर्फ ज़ाहिरी ईमान लाने से मुसलमान होने से Все это говорится только о верующем человеке. से ये फैज़ इंसान हासिल कर लेगा और Но получит ли пользу человек, только делающий вид, что он верит, является мусульманином и держит пост? ताला ने बार-बार ईमान लाने के साथ अमाल सालिह बजा लाने की तरफ Разве этого достаточно? Если достаточно только этого, то почему Всевышний Аллах обращает наше внимание на то, что вера должна сопровождаться совершением добрых дел? कोई किसी मज़हब का भी हो, अगर वो नेक अमाल बजाने वाला है तो Всевышний Аллах говорит в Священном Коране, что человек, совершающий добрые дела, какую бы религию он ни исповедовал, получит за это награду Аллаха. या रमज़ान के महीने में से गुजरना इंसान को जन्नत का वारिस नहीं बना देता। Поэтому только соблюдение поста в благословенный месяц Рамадан इसके साथ не делает человека наследником рая. जिनको पूरा करना ज़रूरी है, कुछ शराइत भी हैं जिन पर अमल करना ज़रूरी है। Для этого есть и некоторые другие требования и условия, तो जो भी ज़रूरी है выполнение действий, в соответствии с которыми необходимо. एक मोमिन का फ़र्ज़ भी है
Необходимо обратить свое внимание на совершение добрых дел, फिर शाम तक, совершение которых является обязанностью верующего человека. तो ऐसे लोग तो बहुत सारी दुनिया में हैं जो सुबह खाते हैं और शाम को खाते हैं। Потому что людей, которые едят только утром и потом вечером много, ऐसा есть даже некоторые факиры, которые не едят по несколько дней. कि कई कई दिन का फाका कर लेते हैं, लेकिन इबादत और नेकी और उनमें कोई नहीं होती। कुछ ऐसे भी हैं Но они не поклоняются Богу जो и मजबूरी не की वजह से совершают नहीं खा добрых सकते। дел. बाज़ दफ़ा В мире есть и такие люди, बाज़ के हालात ऐसे हैं, которые не могут есть по एक तो какой-то तकलीफ की причине. मुश्किल से। कुछ को डॉक्टर बाज़ खास किस्म के Есть и такие люди, которые с большим трудом зарабатывают только на одну лепешку в день. ना खाने वाली हालत ही होती है। Некоторым людям врачи назначают особую диету, और पर औरतें во время которой ничего не едят в течение целого дня. सारा सारा दिन नहीं खाते। अभी 2 दिन पहले मेरे पास एक माँ आई, Некоторые люди, особенно женщины, которые стремятся похудеть, голодают. तो ये Несколько дней назад, говорит Хузур, ко мне пришла мать одной девушки и рассказала, क्योंकि आजकल ये что ее дочь только что вступила в пору зрелости и решила, что ей необходимо похудеть. खाना पीना छोड़ दिया और मुझे परेशान किया हुआ है। И она ест только один раз в день и очень мало. और वो भी बहुत थोड़ा सा, और महीने में या कम से कम पेश 1-1.5 महीने में И за 1,5 месяца она पохудела वजन कम कर लिया। на 7-8 килограмм. और शायद वो लड़की अब समझे कि रमज़ान का महीना आ गया है, अगर मैं 8 पैसे Это очень беспокоит ее мать. Возможно, эта девушка думает, сейчас наступил месяц Рамазан, महीना है, и если я буду держать пост в течение суток, то это будет добрым делом. और दोनों काम मेरे भुगत जाएंगे। И шайтан уже закован, и я получу награду за пост и похудею. रोज़ा रखते हैं, फिर सारा दिन और कोई काम नहीं, सोए रहते हैं, फिर रोज़ा न लगे। Я знаю таких людей, которые соблюдают пост и целый день спят, и ничего не делают. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने И они надеются получить за это награду Аллаха. को रमज़ान आया, शैतान जकड़ा गया, जन्नत के दरवाजे Однако, когда святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что во время Рамазана двери рая открываются, двери ада закрываются, तो и шайтан заковывается, ये भी है कि तुमने नेक अमाल भी करने हैं। बेशक तुम्हारा ये अमल है कि तुम и вам необходимо не только держать пост, ने हुक्म दिया है но и совершать добрые дела. और शाम को इफ्तारी कर लेते हो। Вы, конечно, принимаете пищу до рассвета и вечером после захода солнца, как повелел вам Всевышний Аллах. और मजबूरी हो तो बाद इफ्तारी रोजे भी रखते हैं। Но есть некоторые люди, इससे ये ना समझो которые по каким-то причинам держат пост 24 часа, या तुम्हारा но они не должны думать, या что за это они получат награду поста, или их шайтан заковывается, или дверь рая открывается, или дверь ада закрывается. वही पा सकता है, वही फैज़याब होगा जो अमाले सालिया भी बजा लाएगा, जो अल्लाह ताला का खौफ В месяц Рамазан только тот человек может обрести благодать этого месяца, который будет совершать добрые дела अमल को и, имея в сердце страх Божий, держит пост и старается совершать каждое свое действие ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. कि जो ईमान की हालत में और अपना मुहासबा करते हुए रोजे रखेगा, उसका रोजा कबूल होगा। Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, также сказал, что принят будет пост того человека, который будет держать его в состоянии веры ये चीजें и помня о том, что ему предстоит ответить за свои дела перед Всевышним Аллахом. जहाँ И к этому человеку будет приближен рай, и его шайтан будет закован. तोजो दिलाने वाला होगा, वहाँ बुराइयों से Во время поста, вместе с тем, что внимание человека обращается на необходимость совершения добрых дел, बुराइयां तर्क его внимание обращается также и на то, что он не должен совершать плохие дела. के लिए वो मुजाहिदा करेगा। एक मोमिन
И он должен будет прилагать большие усилия для этого. बुलंद करने की कोशिश करेगा, И верующий человек будет стараться जो नहीं देगा, повышать уровень своего поклонения कि अदा करने की कोशिश नहीं करेगा, и будет совершать не только обязательные молитвы, फिर भी तवज्जो होगी, но и уделять внимание совершению дополнительных молитв. का भी भरपूर हक अदा करने की И он будет стараться совершать их с полной самоотдачей बंदों и के погруженностью в нее. माली कुर्बानियों की तरफ भी तवज्जो होगी, गरीबों का И вместе с этим он будет уделять большое внимание выполнению своих обязанностей по отношению к людям. Он будет уделять большое внимание совершению финансовых пожертвований и оказанию помощи бедным людям. माली कुर्बानी के ज़िम्मन में हज़रत सल्लल्लाहु Если он будет делать все это, тогда он сможет получить максимальную пользу от благословенного месяца Рамазан. बेइंतहा В связи с финансовыми пожертвованиями в повествованиях о святом пророке, саллаллаху алейхи вассалям, говорится, что его подаяния бедным людям были безграничны, и он совершал финансовые пожертвования не только во время месяца Рамазан, लेकिन но и в течение всего года. И там много жертвовал и помогал людям, что никто не мог состязаться с ним в этом. А в месяц Рамазан его пожертвования были неудержимы, словно сильная буря. इंतहाओं से भी ऊपर निकल जाते थे, Уровень его поклонения Всевышнему Аллаху был выше всех пределов. लेकिन रमज़ान में वो उन इंतहाओं Для से святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не было никаких ограничений в поклонении к Всевышнему Аллаху, कि रमज़ान आया और बगैर कुछ но в месяц Рамазан они были поистине безмерными. सिर्फ इस बात पर Он нас учил: не думайте, что с наступлением Рамазана мы получим все только за то, что мы держим пост и ничего больше не делаем. इससे हकीकी फैज़ Он сказал, что получить максимальную пользу от месяца Рамазан можно при условии, एक जगह если вы будете верующими и будете помнить о том, что вам предстоит ответить за свои дела перед Всевышним Аллахом. И на это я особенно хочу обратить ваше внимание, говорит Хузур. मैं तो जो दिलाना चाहता हूँ, ये भी फरमाया आपने कि जो शख्स झूठ बोलने और झूठ पर अमल करने से नहीं रुकता, Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, प्यासा रहने की, что Всевышний Аллах не нуждается в отказе от пищи и воды того, кто не прекращает говорить ложь и действовать по лжи. बस हमें इस बात पर खुश नहीं हो जाना चाहिए, То есть пост такого человека бесполезен. बल्कि रोज़ों के मायार बुलंद करने की भी ज़रूरत है। Поэтому мы не должны просто радоваться тому, что шайтан закован. Напротив, нам необходимо повышать уровень своих постов. हमने जो इस तरफ तो जो दिलाई है, Мы должны отдавать посту должное. से Когда святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, обратил наше внимание на то, अमल करने से что пост того, кто не прекращает лгать и действовать по лжи, не принимается, आज में छोटी से छोटी बुराई से लेकर बड़ी से बड़ी बुराई तक की तरफ तो दिलाई। этими словами он обратил также наше внимание и на необходимость отказа от всех плохих дел, एक शख्स и को больших, и малых. हर हालत में सच्चाई पर Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказав одному человеку, что он должен придерживаться правды в любой ситуации, और गुनाहों से पाक रहो, очистил его этим от всех слабостей, ошибок и грехов. ये भी मिसालें मिलती हैं। तमाम अखलाकी और रूहानी कमजोरियां Мы знаем много таких примеров, когда человек, последовав совету святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, के стал всегда придерживаться правды и избавился от всех своих нравственных и духовных ये भी недостатков. देखें कि अल्लाह ताला ने झूठ को शिर्क के बराबर करार दिया। Помните также и о том, что Всевышний Аллах приравнял ложь к многобожию, сказав в Священном Коране: वजतनेबू कौल ज़ूर। इसकी वजाहत में हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि यानी बुतों की पलीदी और झूठ की पलीदी से «Сторонитесь же мерзости идолов и сторонитесь слова лжи». Сура Аль-Хадж, аят 31. तर्जुमा इसका। Хазрат, обетованный Мессия, алейхиссалам, разъясняет этот аят, сказал: «Берегите себя от нечистоты идолов झूठ भी एक बुत и है, нечистоты лжи». भरोसा करने वाला खुदा पर भरोसा छोड़ देता है, सो झूठ बोलने से खुदा भी हाथ से जाता है। बस Хузур поясняет, эти слова являются смысловым переводом этого аята. कि झूठ बोलने
Далее पर अमल करने वाले का रोजा नहीं он говорит, берегите себя от поклонения идолам कि एक तरफ तो रोजा रखने и от лжи. का दावा है कि मैं Хузур поясняет, то есть ложь тоже является идолом, и полагающийся на этого идола оставляет веру в Бога, надежду на Бога. Говоря ложь, вы теряете Бога. Поэтому, когда святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что пост человека, не прекратившего говорить ложь и действовать по лжи, не является постом, लोगों जो ईमान लाए हो तुम पर रोजों का रखना फर्ज किया गया है इसलिए потому что он претендует на то, что он держит пост, выполняя повеление Всевышнего Аллаха, который говорит в Священном Коране: «О вы те, которые уверовали, предписан вам пост». Сура Аль-Бакара, аят 184. एक तो फर्ज एक तरफ तो ये है कि अल्लाह ताला С другой стороны, противопоставляет ложь Богу, लेकिन दूसरी तरफ ये выполняя повеление которого он соблюдает пост. उसके मुकाबले पर झूठ को खुदा बनाकर खड़ा किया जा रहा Эти два действия несовместимы. है ये दो अमली नहीं हो सकती फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इंसान के सब Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал также, что каждое свое дело, और मैं खुद इसकी जज़ा बनूंगा кроме поста, человек совершает для себя, но пост он держит ради него, и он сам станет наградой поста. ताला के लिए Не может быть такого, чтобы одно дело человек совершал по повелению Всевышнего Аллаха की जा रही हो с целью обретения его любви जज़ा и с надеждой на то, यानी что Всевышний Аллах станет наградой ताला खुद जज़ा बन जाता за सोблюдение им поста, है कोई नहीं रहती и нет никаких пределов наградам, आम जिंदगी में अपनी बातों में когда сам Всевышний Аллах становится наградой, शामिल हो जाए अमल में но при этом он в своей жизни, в своих словах и в своих действиях использует ложь. ये नहीं फरमाया कि जुबान से झूठ नहीं बोलना Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: और अमल не только не произносите ложь, कि इंसान जो कहता है но и не действуйте по лжи. रोजे में ये बातों के मायार Действие по лжи заключается в том, что человек не делает то, что он говорит. लेकिन Мы должны повышать уровень своих поклонений во время поста и повышать уровень своих дополнительных молитв. तो ये बेअमली है Но если человек не делает этого, हजरत и в его жизни во время поста не происходит никаких изменений, то это является бездействием. तो वो उसे कह दे कि मैं रोजेदार हूँ Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что если кто-то пытается затеять ссору с соблюдающим пост, अदा किया गया то соблюдающий пост должен сказать: «Я держу пост», लड़ाई करने и वाले не отвечать. लड़ाई से Это является выполнением своего долга перед постом. Но если держащий пост отвечает затеявшему с ним ссору с еще большей силой, то это является обманом действием. दूसरों के हक अदा नहीं किए जा रहे Если человек не отдает должное своим делам, и они совершаются без подобающих им условий, то это является обманом действием. रमजान में इस नियत Если से не выполняются обязанности по отношению к другим людям, हमने अब इस महीने то это тоже является обманом действием. ताल्लुकात को Если продолжается ссора между мужем и женой, и нет никаких намерений изменить свою природу, को कायम करना и у человека нет желания улучшить свои отношения в течение этого благословенного месяца Рамазан и установить любовь между собой, что во время Рамазана обрести любовь Всевышнего Аллаха, दावा है и Он сам стал нашей наградой, और खुदा ताला की खातिर है хотя на словах этот человек и претендует на то, что он держит пост, и его пост ради Всевышнего Аллаха, अमली झूठ но его действия свидетельствуют о его лжи. बातें इंतहा उसकी ये Есть и другие вещи, которые являются обманом действием, अपने दुनियावी крайней степенью проявления которого является то, что несмотря на то, что эти люди держат пост, रोजे के своему бизнесу и своим мирским целям, они отдают предпочтение перед поклонением и поминанием Всевышнего Аллаха, совершением дополнительных молитв и чтением Священного Корана. इससे भी बढ़कर बाज लोग अपने मुनाफे के लिए दुनियावी फायदे के लिए Более того, некоторые люди कारोबार ради получения прибыли и мирской выгоды झूठ बोलते हैं गोया के привносят обман в свои дела. झूठ की अहमियत है बस
ये अमली Они словно ставят ложь выше Бога. ये शिरक है। Вот такие действия и слова являются многобожием. फरमाया कि ऐसे रोजेदार का रोजा दर हकीकत फाका है। Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что пост такого человека на самом деле является просто голоданием, बस यकीनन रमजान потому что в глазах Всевышнего Аллаха такого рода пост не имеет никакого значения. इसमें जकड़ा जाता है। जन्नत Рамазан становится средством духовного преобразования, के लिए сатана заковывается, हालत में и рай приближается к тому человеку, который старается произвести чистые изменения своего состояния. खुदा ताला की रजा के मुताबिक ढालने И каждым своим словом и действием खुदा ताला он старается обрести благоволение Всевышнего Аллаха खुदा ताला की हुकूमत को и старается приблизиться ко Всевышнему Аллаху и ताकि полностью подчинить себя Его власти, मग़फ़िरत और बख्शिश чтобы в полной мере обрести пользу милости и прощения Всевышнего Аллаха, которые в этот благословенный месяц многократно больше, чем в другое время. जो लामासूस तरीक पर या जानते हुए बुझते हुए Когда человек разбивает вдребезги идолов своей души и своих ложных богов, खड़े которые по незнанию или осознанно противопоставляются им Богу, и пускает их пыль по ветру, एक इनकलाब तबीयतों में पैदा होता тогда происходит его духовное преобразование. है। खुदा ताला की हुकूमत के लिए जहाँ रोज़ों के साथ इबादतों के मयार हासिल करना ज़रूरी है। Когда есть такое желание и стремление выполнять повеления Всевышнего Аллаха, ज़्यादा से ज़्यादा и पढ़ना вместе с соблюдением поста повышается уровень поклонения Всевышнему Аллаху, больше читается, декламируется священный Коран कुरान करीम के и पढ़ने размышляют над ним. अपनी ज़ाहिरी हालतों और अखलाक पर होना भी ज़रूरी है। В вас должны быть видны те изменения, которые произошли в вас благодаря этому, чтобы на практике проявилось действие правдивости. इस्लाम एक जगह फरमाते हैं कि मुझे इस वक्त इस नसीहत की हाजत Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: के बजुज़ निहायत शरीर आदमी के कौन नहा «Мне не нужно наставлять вас о том, что нельзя मैं убивать, कहता हूँ потому что на это не способен никто, кроме самого порочного человека. Но я настаиваю на том, что вы не должны убивать правду, настаивая на несправедливости. तरफ हक पाओ Примите истину даже от ребенка. अपने खुश्क मंतक को छोड़ दो। Если вы видите истину у противника, नहीं कि मेरा то сразу оставьте свою сухую логику. जिद में आकर कबूल नहीं करना। फिर दलीलें ना Хузур поясняет, не должно быть такого, чтобы не принималась правда противника, только по той причине, что он является противником. Не пытайтесь опровергнуть правду какими-либо аргументами, не ссорьтесь попусту, оставьте все это и примите правду. तनबुल रिश्ता मिनल औसान Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: यानी भूतों की पलीदी से बचो और झूठ से भी कि वो придерживайтесь правды и свидетельствуйте правдиво, как говорит Всевышний Аллах. Сторонитесь же мерзости идолов и сторонитесь слова лжи. तुम्हारा मुंह फेरती Сура Аль-Хадж, аят 31. तुम्हारी राह में बोतल То, что отвращает ваше лицо от истинной киблы, भाइयों является идолом, стоящим на вашем пути. अदावत भी तुम Свидетельствуйте правдиво даже против своих отцов, братьев и друзей. किसी भी किस्म की दुश्मनी हो Никакая вражда не должна препятствовать вам свидетельствовать правдиво. फरमाते हैं Хузур поясняет, то есть никакая вражда не должна мешать вам говорить правду. कि अपनी जुबान को बहुत ही काबू Далее Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит: कोई ऐसी बात नहीं поэтому богобоязненный человек никогда не произносит слов против богобоязненности. करो ना ये Вы должны управлять своими языками, а не они вами, и не произносите пустых и бессмысленных слов. तकवा ये है और इसको तकवा को पे कदम मारने की इस पर चलने की इस रमजान में Это является проявлением богобоязненности. कि हम अल्लाह ताला को И мы должны стараться во время Рамазана все больше и больше следовать по пути богобоязненности, чтобы мы могли обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, чтобы для нас было облегчено вхождение в рай, हर एक हम में двери которого открылись. अपने जायजे ले तो खुद ही एहसास हो जाएगा Если каждый из нас проанализирует себя, इस दर्द भरे то он сам поймет, до какой степени он следует
этой вести कि खास तौर पर अपने जमात обетованного Мессии, алейхиссалам, наполненной болью за нас. अगर हम में से हर एक इंसाफ पर कायम होते हुए В своей книге «Изаля Ухам» он дал особое наставление тем, кто уверовал в него. Если каждый из нас будет следовать принципу правдивости, то в тех домах, где не позволяет умереть правде, будут решены все семейные проблемы, прекратятся все ссоры между братьями, и не будет тех судебных разбирательств, которые время от времени возникают. И прекратятся деловые споры и проблемы. Все эти проблемы возникают по той причине, что люди не следуют принципу правдивости, а отдают предпочтение своему эгоизму. Поэтому Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал, что если вы доведете уровень следования правдивости до такого уровня, что вы будете принимать даже ту правду, которую говорит ребенок, то вы будете спасены от многих плохих дел. Вам не будет мешать то, что совет вам дает маленький ребенок, или к истине вас направляет тот, кто ниже вас, или правду вам говорит бедный человек. Для того, чтобы принимать правду, необходимо обладать искренностью. Искренность является таким качеством, которое очень нравится Всевышнему Аллаху. Посмотрите, сколько добрых дел рождает одно доброе дело. Все это делает человека обретающим благоволение Всевышнего Аллаха. Самыми важными словами, которыми Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, наставил нас, являются следующие. То, что отвращает вас от киблы истинности, является идолом на вашем пути. Поэтому, если мы хотим получить максимальную пользу от Рамазана, от того, что шайтан в этот месяц закован, двери ада закрыты и открыты двери рая, нам необходимо следовать кибле правдивого слова. Если наша кибла будет направлена в сторону Всевышнего Аллаха, то мы можем получить пользу из того объявления, в котором Всевышний Аллах говорит, что благодаря благословению Рамазана Он открыл для нас двери рая. Эти двери рая будут открыты для нас, если мы будем размышлять над наставлением святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и, действуя в соответствии с ним, будем помнить о необходимости повышать уровень правдивости в своих словах и поступках. В ином случае, если этого не будет, то Всевышний Аллах не нуждается в вашем голодании и испытывании жажды. Это является большой благодарностью Всевышнего Аллаха к своему слуге, что Он назначил награды для тех людей, которые поклоняются Ему и совершают добрые дела. И в месяцах Рамазан Всевышний Аллах сделал эти награды безмерными. Он сделал этот процесс ниспослания наград непрерывным и сказал: «Придите и войдите в рай моего благоволения. Но всегда помните, что для того, чтобы войти в него, вы должны избрать путь правдивости в своих словах и поступках. Если вы будете следовать этой кибле, то подобно тому, как мы с помощью навигатора мы прибываем в нужное место, вы найдете путь ко Всевышнему Аллаху. В ином случае, несмотря на Рамазан, если вы не будете следовать этой кибле, вы будете находиться в заблуждении. Навигаторы иногда могут совершать ошибки, или вы вводите неверные исходные данные, или появляются новые дороги, или из двух дорог он указывает ту, что длиннее. Иногда человек
поисках более короткой дороги, долго блуждает. बस इस रमज़ान में हम में से हर एक को Но если ваша кибла будет направлена ко Всевышнему Аллаху, то человек обязательно придет точно к дверям рая. Поэтому каждый из нас в этот благословенный месяц Рамазан должен стараться следовать верной кибле, стараться увеличивать уровень своей правдивости в разговоре и делах и стремиться войти в рай благоволения Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это. Я, говорит Хузур, немного сократил свою проповедь, и если Всевышнему Аллаху будет угодно, то оставшийся час я расскажу в следующую пятницу. Причина, по которой я сделал это сокращение, состоит в том, что я хочу рассказать об одном пожилом святом человеке общины, который умер несколько дней назад. Этим святым человеком является господин Чодри Шабир Ахмад. Если не все, то большинство членов общины Пакистана знают его. Его знают все пожилые люди общины. Он имел честь долгое время служить общине в качестве начальника первого финансового отдела. Он является тем святым человеком, который стоял у истоков создания системы общины и получил возможность быть воспитанным вторым халифом обетованного Мессии. И в тех плодах, которые сейчас вкушает община, есть большая часть бескорыстного служения таких пожилых людей, как господин Чодри Шабир Ахмад. Кроме него, я расскажу также и о других уже покойных людях. А сейчас я коротко расскажу об основных моментах жизни господина Чодри Шабира Ахмада. Он умер 22 июля 2012 года в возрасте 95 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Его отец Хазрат Хафиз Абдул-Азиз и мать Хазрат Айша Бегам Сахиба были из числа сподвижников Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Но его дед дал обет верности только в период второго халифа обетованного Мессии. Его дед Наби Бахш Сахиб был уважаемым землевладельцем провинции Джамму. В период правления королевы Виктории по причине введения некоторых ограничений для мусульман он переселился в Сиалкот. Отец господина Чодри Шабира тоже был человеком высокой нравственности, и он был очень уважаем в своем районе из-за того, что он был хафизом священного Корана. Он воспитал своих детей в атмосфере высокой религиозности. Господин Чодри Шабир получил начальное образование в миссионерской средней школе Scott Mission School. В 1931 году он успешно сдал выпускные экзамены, и для его духовного воспитания отец отправил его в Кадиан, где он окончил школу Таалимуль Ислам и получил большую пользу от пребывания в обществе Хазрата второго халифа обетованного Мессии. Он любил декламировать назмы и получил возможность много раз декламировать их на ежегодных собраниях общины. Впервые он прочитал назм в Кадиане во время джальсы, посвященной жизни святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, перед выступлением Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен Аллах. Поскольку в Кадиане не было колледжа, поэтому он сдал экзамен на получение степени бакалавра в колледже Маре в Сиалкоте. После этого он некоторое время жил и работал в офисе Маульви Шер-Али Сахиба, в то время, когда Маульви Сахиб занимался переводом священного Корана на английский язык. Чодри Шабир Ахмад занимался набором текста на печатной машинке. Затем в поисках работы он приехал в Лахор,
какое-то время он занимался журналистской और деятельностью. आवाज़ भी Он был также хорошим и широко известным поэтом. У него был хороший голос, и этим красивым голосом он читал свои назмы. बहरहाल इन नेकियों का Он был очень вежлив в общении с людьми и очень трудолюбив. 1940 में मिलिट्री Словом, он представлял собой воплощение многих добрых और дел. वहाँ 11 साल В 1940 году он сдал экзамены на должность бухгалтера в армии. अपने आप को वक्त के लिए पेश कर दिया Он был принят на эту работу и проработал там 11 лет. И еще в 1944 году он посвятил себя служению общине, а в 1950 году Хазрат Абитаван Реформатор позвал его к себе и сам взял у него интервью, и после этого он вышел в отставку и приехал в Рабву. वकील उलमा अव्वल के तौर पर Сначала он был заместителем начальника финансового отдела, а затем в 1960 году он стал начальником первого финансового отдела. В этой должности он прослужил до своей смерти. Ему посчастливилось से लेके 52 года прослужить в должности начальника первого финансового отдела, तौफीक अता फरमाई। а до этого он в течение 10 лет работал в должности заместителя начальника финансового отдела. Всевышний Аллах дал ему возможность служить общине в период халифата второго халифа обетованного Мессии до настоящего времени. Он имел также возможность служить и в других организациях общины. В Рабве он был первым секретарем молодежной организации общины. Кроме этого, он был назначен и на другие должности в молодежной организации общины. Он был заместителем председателя организации Ансаруллах второго ряда пожилых членов общины старше 50 лет. Долгое время он был одним из почетных членов этой организации. Он был членом комитета Карпардас. Он занимал также должность кази. В 1960 году он получил возможность совершить хадж бадл за жену Хазрата Мирзы Башира Ахмада. और कई शेरी मजबूए हैं Он совершил визиты во многие страны. Вышло несколько сборников его стихов. तक जलसा सालाना रवा के मौके पर इनको С 1965 по 1983 год на каждой джальсе салана दो दफा в Рабве ему посчастливилось декламировать поэмы из сборника поэм Хазрата Абитавана Мессия алейхиссалам Дури Самин. खलीफा मसीह राबे के वक्त में उस पर एक दफा खलीफा मसीह राबे ने इनकी नज़म सुनने के बाद कहा था कि आपने पुराने जलसों की याद ताज़ा कर Здесь, в Великобритании, во время четвертого халифа, да будет милостив к нему Аллах, на джальсе 1986 и 1998 года, он также имел возможность декламировать назмы. जाते थे तो प्रोजेक्टर Однажды после того, как он продекламировал назм, थे जो मुख्तलिफ बैरूनी ममालिक четвертый халиф обетованного Мессии алейхиссалам сказал: «Вы освежили память тех собраний, которые были в Рабве и в Кадиане». Одной из его особенностей было то, что он брал с собой проектор и показывал фотографии миссий общины в различных странах. बन रहे हैं Вместо того, чтобы выступать с продолжительными речами, он демонстрировал фотографии и рассказывал о том, что общины построены в различных странах мира, следующие нашей миссии, школы, больницы, мечети. Это стало средством воспитания многих людей, и он обращал внимание людей на необходимость совершать финансовые пожертвования. और वो ये देख В некоторых местах во время демонстрации им этого служения Ахмадийской общины исламу туда приходили люди не Ахмади из деревень и сел, и он получал возможность проповедовать. Таким образом, с помощью проектора он выполнял большую работу по воспитанию членов общины и проповедованию. И пока у него были силы, он не прекращал этого делать. यहाँ 2009 के जलसे में आए थे А когда он приехал сюда, в Великобританию, на джальсу 2009 года, ему удалось представить отчет करने की तौफीक मिली о проявлении благодарности Всевышнему Аллаху по случаю столетнего юбилея Ахмадийской общины. खलीफा वक्त को मुझे जो दिया गया Ему также посчастливилось передать в распоряжение халифа времени मुख्तलिफ некоторую сумму денег, करने собранной общиной, इनको पेश करने чтобы он израсходовал их по своему усмотрению. इनके एक बेटे मुबल्लिग सिलसिला अमेरिका में वाक़फ़ ज़िंदगी हैं दूसरे वाक़फ़ ज़िंदगी बेटे रवा में हैं रिश्ता नाता के Один из его сыновей является миссионером общины в США. भी कुछ अर्सा वक्त Второй из его сыновей тоже посвятил свою жизнь служению общине и работает заместителем начальника отдела по брачным делам. जमात के Третий его сын недавно тоже посвятил свою жизнь служению общине. Раньше у него было временное посвящение, и он работал в Африке. अल्लाह ताला से अच्छी जमाती से मुंसलिक हैं इनके Его имя
Фазл Ахмад Тахир, и он работает на должности секретаря отдела образования общин Великобритании. फिर इनमें ये खूबी भी थी कि अपने गैर अहमदी रिश्तेदारों को इस तरह तबलीग करते थे कि जो भी रसाले इनके आते थे Его дочери, по милости Всевышнего Аллаха, тоже тесно связаны с общиной, и их мужья тоже. Еще одним из его достоинств было то, что он проповедовал своим родственникам таким образом, что он отправлял им в Сиалкот и другие места их проживания, книги и журналы, в которых давались ответы на все вопросы, имеющие отношение к общине, и он помнил адреса всех своих родственников. Он также рассылал им газету «Аль-Фазл» и журнал общины. Он очень хорошо रिश्तेदारों के साथ относился एक इनके कारकुन लिखते हैं к сотрудникам своего офиса. अव्वल तो साइकिल पे आया करते थे दफ्तर लेकिन जब बहुत बीमार Один из его сотрудников, то есть сотрудников из его офиса, пишет: तो उससे पहले भी शत इस्तेमाल होती थी Чодри Сахиб обычно приезжал на работу на велосипеде, но когда он заболел, его привозили на работу и отвозили с работы на машине. तो बजाय इसके Выделить ему машину было моим распоряжением, говорит Хузур. Или, возможно, еще раньше это было сделано кем-то другим. Однажды один сотрудник कहने के गाड़ी लेट क्यों आई офиса опоздал дать распоряжение привести на работу के लिए हैं। Чодри Сахиба, но Чодри Сахиб вместо того, чтобы сказать ему что-то по этому поводу, Хузур напоминает, он очень мягко общался с людьми. बजाय इसके कि बहुत ज्यादा बात नसीहत Он положил перед ним пакетик с фундуком и сказал, नमूना पेश किया करते थे что это для вашей памяти. खुद ही अपनी इस्लाह करने की कोशिश करते थे या फिर बाज़ दफा Его дочь рассказывала, что вместо того, чтобы дома отдавать много советов или ругать кого-то, он показывал свой личный пример, видя который мы сами старались исправить себя. दिन पहले ही Или он рассказывал что-то, что обращало наше внимание на то, чтобы исправить себя. आजात अल्लाह ताला के Одна из его дочерей рассказывала, что в один из последних дней своей жизни он сказал ей: «Мне не спосылаются стихи, запиши их». मुझे कुर्बान Это были слова мольбы Всевышнему Аллаху. «О мой Господь, прими мои жертвы ради религии и сделай время моего ухода из этой жизни временем облегчения и довольства». Это были его последние стихи на смертном одре. फिर ये खूबी थी कि हमेशा Еще одним из его достоинств было то, что он благодарил Всевышнего Аллаха, восхваляя его. और Когда Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, принял его посвящение, तो उन्हें ये он дал ему наставление, которое должен помнить каждый, посвятивший свою жизнь служению общине. कि जमात के Заботься о делах общины, подобно тому, माँ अपने बच्चे की फिक्र как мать заботится о своем ребенке. और फिर इन्होंने अल्लाह ताला के फजल से इस नसीहत को По милости Всевышнего Аллаха, он всю свою жизнь следовал этому совету. Он очень хорошо относился к своей жене, और हमेशा बावजूद इसके वो बीमारी हो इसमें भी घर के ताल्लुकात इनके अच्छे थे но когда ему надо было ехать в другой город, लेकिन जहाँ दीन то, несмотря на то, что жена была больна или беременна, он прямо говорил ей, что уезжает по делам религии и Бога, कई दफा मौके ऐसे а его дела Всевышний Аллах решит сам. या बच्चे की И Аллах решал его дела. На первый взгляд все это кажется мелкими вещами, но слова этих пожилых людей должны стать уроком मेरे काम संभाल для посвящающих сегодня свою жизнь служению общины и для каждого занимающего какую-либо должность в общине. अब ये भी मामूली मामूली बातें हैं बस बज़ाहिर लेकिन इन पुराने लोगों की इन बातों से आजकल के भी हर वाकई ज़िंदगी को भी और कारकुन को भी सबक सीखना चाहिए बल्कि हर जमाती अहदेदार को भी कहते हैं कि Один из сотрудников его офиса उनमें कुछ किताबें рассказывал, जो जिल्द कराएंगे इस दफ्तर की तरफ से उनमें एक однажды, когда они заказали переплет всех книг, साहब को बुलाया находящихся в их офисе, मेरी जाती तो в число этих переплетенных книг попал и сборник поэм Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам Дури Мансур, принадлежащий Чодри Сахибу. गई हैं Когда он увидел это, он вызвал бухгалтера и сказал: «Это сборник Дури Самин является моей личной книгой. Скажите, сколько денег вы израсходовали на его переплет?» Он сказал: «На переплет всех книг в офисе была израсходована одна общая сумма». Но Чодри Сахиб настоял на том, чтобы он назвал ему сумму, которая была потрачена на переплет его личной книги. И бухгалтер, произведя расчет, сказал, दिलनशीन что नसीहत करते на это было потрачено 8-10 рупий. हमारी तरबियत फरमाते
И Чодри Сахиб не успокоился до тех пор, пока не заплатил эти деньги. Другие сотрудники его офиса рассказывали, что он давал им совет очень красивым образом, и они не испытывали никаких трудностей в том, чтобы следовать им, и он часто давал им наставления. Он часто давал им одно назидание. Хузур комментирует: это очень важное назидание, которому должен следовать каждый член общины. Вот это назидание. Мы должны служить религии с полной самоотдачей и любовью, и мы не должны желать получить за это никакой награды. Всегда помните, что Всевышний Аллах дал нам возможность совершить служение и заслужить довольство своего Господа. Он также с большим уважением и почтением встречал всех гостей, которые приходили в его офис. И он часто говорил, что гости, которые приезжают в центр общины, приезжают с какими-то желаниями и надеждами, поэтому надо встречать их очень хорошо. Нужно спросить их, не хотят ли они попить, или, отложив свою работу, все свое время нужно посвятить гостям, сколько бы времени это ни заняло. Он посвящал решению дел гостей все свое время и делал это даже если время работы офиса уже истекало. Но если это дело невозможно было сделать за один день, то он говорил им, что он сообщит им о том, когда это дело будет сделано. Некоторые гости и люди, приходящие в его офис, очень эмоционально выражали свое недовольствие чем-то. Но он молча выслушивал их, и когда они заканчивали высказывать свои претензии, он с полным смирением просил у них прощения. Секретари по финансам здесь тоже имеют опыт, что когда люди видят какие-то ошибки в счете о своих пожертвованиях, то они бурно выражают свое негодование. Чодри Сахиб обращал также внимание своих детей и сотрудников на необходимость совершения пожертвований бедным людям, которые являются средством отмены бед, и говорил о важности написания писем халифу времени. Еще одним из его достоинств было то, что когда он отправлял своих сотрудников в другие города, то он говорил им, что вместо того, чтобы самим говорить что-то, передавайте им сообщение халифа времени. Он говорил своим заместителям, которых он отправлял в другие города, что они являются представителями центра общины, поэтому они должны быть внимательны в своих делах и поступках. Иногда बाज़ दफ़ा दफ्तर से ज़ायद वक्त गुजारना होता तो ख्याल करते कि दफ्तर बंद हो गया है और कारकुन बुरा ना समझे иногда ему приходилось оставаться в офисе कि आप लोग ये ना после окончания времени работы офиса, и он очень хорошим образом объяснял своим сотрудникам: не думайте, что те, кто уже ушел домой, отдыхают, а мы остались в офисе и работаем. А думайте, что они теряют свое время, а нам Всевышний Аллах дал дополнительную возможность совершать служение. Это было практическим доказательством его понимания того, что служение вере является обретением благоволения Всевышнего Аллаха. Один из его сотрудников рассказывал, что за 4-5 дней до его смерти он пришел к нему домой, чтобы навестить его и позаботиться о нем. А Чодри Сахиб спросил его, знает ли он человека по имени Насир Ахмад. Он ответил, что в офисе Тарика Джадид служат 3-4 человека по имени Насир Ахмад. Он сказал, вчера один человек по имени Насир Ахмад приехал сюда, чтобы навестить меня. Но ребенок сказал, что я сплю. И он был вынужден уйти, не встретившись со мной. Поэтому узнайте, кто это был, и от моего имени передайте ему мои извинения. И скажите, что ребенок ошибся, возможно, увидев, что мои глаза были закрыты, он подумал, что я сплю. Но я в это время не спал. То есть в отношении с людьми он учитывал даже самые тонкие вещи. Он постоянно давал подаяние бедным людям. Я рассказал о нем очень коротко. Я тоже работал с ним. Его родные сотрудники описали только малую часть его достоинств. По милости Всевышнего Аллаха, он имел много великих достоинств. Он работал с полной самоотдачей и был предан Ахмадийскому халифату. Словом, это был святой человек, который выполнял свое служение с полной преданностью. Он был главным помощником халифа времени, и вместе с этим он безгранично много молился за халифа времени. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и всегда дарует общине таких работников.
काम करने वाले कारकुन हमेशा जमात को मुहैया फरमाता रहे। इसके अलावा कुछ और भी हैं। Кроме Чодри Шабира Сахиба есть и другие покойные, о которых я, говорит Хузур, сейчас расскажу, и за упокойные молитвы, по которым я прочитаю. इनमें से एक हमारे मुरब्बी सिलसिला मकबूल अहमद जफर साहब हैं, जो आजकल नज़ारत लाहौशाद में थे। Один из них был миссионером нашей общины. Это господин Макбуль Ахмад Зафар, который работал в отделе по воспитанию. У него была давняя болезнь кишечника, и 25 июля он скончался. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Он был из села Кот Мухаммад Яр, неподалеку от Чиниота. С 1997 по 2001 годы он изучал арабский язык и затем работал в отделе по распространению литературы. Он работал преподавателем арабского языка в Ахмадийском университете в Равве. В 2007 году он учился в Сирии и получил диплом специалиста по арабскому языку. Он имел хорошие знания по гомеопатии. Когда он вернулся, он был назначен на работу в отдел по проповедованию и наставлению. Он был очень знающим человеком и обладал всеми достоинствами миссионера общины. Как я уже говорил, говорит Хузур, он имел диплом по гомеопатии и лечил бедных людей средствами гомеопатии, даже если они приходили в неурочное время. Он очень хорошо относился ко всем служителям общины. Да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю. У него остались жена и дети. Пусть Всевышний Аллах дарует им терпение и силы. दूसरा जनाजा है तीसरा मराज सुल्ताना साहिबा अली हकीम बदरुद्दीन साहिब आमिल दरवेश का ध्यान। Вторая, точнее третья погребальная молитва будет прочитана по госпоже Мирадж Султане, жене Хакима Бадруддина, Дервиша Кадьяна. Она умерла 19 июля в возрасте 86 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Она прожила свою жизнь жены Дервиша с большой искренностью и преданностью. Она была учительницей в школе и продолжала учить детей даже после выхода на пенсию. Она была женщиной с доброй душой, очень терпеливой, благодетельной и смелой. Она была генеральным секретарем женской организации общины. Кроме этого, она выполняла и другое служение. Она взяла на воспитание несколько бедных детей и дала им образование. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями в раю эту покойную. Имя четвертой покойной Марьям Султана, жена доктора Мухаммада Ахмадхана, мученика. И ее муж Мухаммад Ахмадхан обрел степень мученичества в селе Таль, вблизи города Кохат. Марьям Султане скончалась 18 июля 2012 года. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Она была очень трудолюбивой женщиной, любила проповедовать и совершала финансовые пожертвования. Она была хозяйкой своего слова и твердо придерживалась принятого решения. Это можно понять из того события в 1957 году, когда был убит ее муж, доктор Мухаммад Ахмадхан Сахиб. Это событие произошло в период второго халифа обетованного Мессии. Ее отца звали Анаятулла Афгани. Ахмадият пришел в их семью вместе с обетом верности ее отца, который дал обет верности на руке первого халифа обетованного Мессии. Анаятулла Афгани был родом из района Хоста, Афганистана, и был одним из учеников Хазрата Сахибзады Абдул-Латифа, мученика. После смерти Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам их семья переселилась из Афганистана в Кадиан. И в Кадиане они дали обет верности первому халифу обетованного Мессии. Марьям Султана была мусульманкой Ахмади с рождения.
1949 году она вышла замуж за доктора Мухаммада Ахмадхана, который был сыном хана Мирхана, охранника второго халифа обетованного Мессии. Затем эта семья переехала в Кахат, и там один противник Ахмадията пришел к нему в дом и, сказав ему, что одному больному нужна помощь, увез его и расстрелял, сделав мучеником. Когда его тело было привезено домой, то там не было ни одного мусульманина Ахмади, кроме его жены и маленьких детей. Он был муси. Его тело лежало в доме, дети плакали. Некому было дать им совет и успокоить их. В то время не было никаких современных средств связи, и поскольку ее муж был муси, его надо было отвезти в Рабву. Мариам Султане проявила сильную волю, она взяла в аренду грузовик, положила в кузов тело мужа и сама села рядом вместе с детьми. И они приехали в Нахлу. В это время там находился второй халиф обетованного Мессии, разъяллаху анху, и там была прочитана погребальная молитва по ее мужу. Затем она привезла тело мужа в Рабву и там похоронила его. Она с большим трудом воспитала своих детей и приложила большие усилия, чтобы они получили хорошее воспитание и образование. И по милости Всевышнего Аллаха она преуспела в этом. У нее было большое желание, чтобы ее дети тоже стали добрыми и богобоязненными людьми, и по этой причине она привезла своих детей в Рабву. Пусть Всевышний Аллах рождает преданных и искренних слуг Ахмадията поколение за поколением, и пусть Он возвысит степенями в раю эту покойную. Как я уже сказал, говорит Хузур, после джума намаза мы прочитаем за упокойную. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.